Всем привет, с вами я, Семен Семкин, это новый ролик, и мы сейчас на нашем корабле, который в прошлой части завоевали, и там матрос Егор и Леха. Стоп, Лех, что ты тут стоишь? Ты чё? Кстати, вот фонарик. Короче, я давно вам хотел сказать. Я должен был вас убить, но поскольку вы друзья, я не буду вас убивать. А еще я... Стоп, ты что делаешь? Стоп. Не надо, не прыгай. Не прыгай.